Хозяйка слышит такой разговор. Анда, Тихонько, что я делаю? Все. Всем привет, друзья! Сегодня приготовили для вас вроде бы простой, стандартный набор упражнений. Это приседы, которые всем знакомы. Но мы вам дадим небольшой лайфхак, как разнообразить стандартные упражнения. Сегодня конкретно это приседы, да? Но этот лайфхак будет работать и в других упражнениях. Ну что, поехали? Поехали, да. Начнем с обычных приседаний. Ставим стопы чуть шире плеч. И начинаем садиться вниз, отводя таз хорошо назад, как будто бы садитесь на низкую скамеечку. Самое важное здесь сейчас держать темп. 2 счета вниз, 2 счета вверх. Поехали вниз. Следите, чтобы ваши колени не выходили за уровень носка. И еще. Вниз. 2, 3, 4. А вот теперь мы будем усложнять, добавляя темп. Поехали. Быстро. 8, 7. Выдох наверху. 6, 5, еще 4, 3, Руки держите перед собой, на колени не ставите так. 2, 1. Еще усложняем. Троечка вниз. 1, 2, 3 и подъем наверх. Еще 1, 2, 3. Еще 2 раза. 1, 2, 3 и еще 1. Вы готовы еще усложнить? Очень медленно внизу. 4, 3. Небольшая амплитуда. 2. Ох, вы чувствуете подъем? Выдох. Еще 4. 3. 2. Подъем, выдох. И еще 1 раз. Потерпите. 4. 3. 2. Подъем. И еще 1. 4. Но это еще не все. Терпите. 2. И подъем. Хорошо. И теперь еще усложняем. Очень медленно вниз. Поехали. 1. 2 на мышцах, давим, чувствуем. И вверх. 2, 3, еще раз так же. 1, Как будто вы 2, в замедленном действии 3. такие говорите. Зачем я на это подписался? Ну Но что, нет. Работаем. Как дела? Работаем. Занимаемся. ух, вы чувствуете, как работают ваши мышцы? И еще 1 раз, и останемся внизу. Это тоже вариант усложнения. Сидим. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Подъем наверх. Еще 1 раз такой же. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Нормально. Как дела? Жарко. Жарко стало. Разогрелись, мышцы хорошо работают. Друзья, смотрите. Сегодня мы с вами применили такой способ усложнения обычного упражнения. Каким образом это происходит? Чем медленнее вы выполняете упражнение, тем оно более сложнее для ваших мышц. Статика тоже является усложнением, поэтому выполняйте любые ваши любимые упражнения, и они будут просто суперэффективными. Вот тут, смотри, мне кажется, что было бы хорошо зеленые стены. А в другой комнате... Мама, Да, как Алис. пишется слово транспортир? Алиса, это было твое домашнее задание. Вспоминай. А вот тут я бы сделал декоративную лепку. Да, вообще классно. Папа, как пишется слово транспортир? Ай, Алиса, ну как пишется слово транспортир? Согласно данным, транспортир пишется через букву О. Ну, хоть кто-то мне ответил. Это точно. Вот, а вот эти комнаты я бы сделал бы вот так. Доброе утро, дорогие Доброе утро. друзья! Сегодня мы будем делать... Что мы будем Что мы будем делать? А ты видишь вот это? Мармелад. Мы будем что-то пить? Не совсем. Сегодня мы будем готовить сырники с мармеладом. Пробовали такое? А Не мы вам люблю покажем. сырники. А с мармеладом пробовала? Нет.
А вот я тебе как покажу, и ты Джонни просто пробовала. обалдеешь. Значит, рецепт очень простой. Алиса, мы сейчас с тобой поделимся. Ты у меня будешь помогать мне с мармеладом. Я тебе его доверяю. Только весь не слопай, ладно? Оставь хотя бы там чуть-чуть. А тут будут не ладно. сырники с мармеладом, а Алиса с мармеладом в животе и сырники рядом будут стоять. Это я забираю себе. Пока Алиса будет нарезать у нас мармелад кубиками, я приготовлю яичную смесь. Как? Я знаю, как. Давайте покажу, смотри. Вот. Я знаю. Давай сделаем красиво, так зеленый, Ой, красненький. давай. Нарезаем мармелад сначала на вот такие вот слайсы, толстые, примерно по полсантиметра. Давай, нарезай. Нарез. А пока Алиса нарезает мармелад, я возьму наше яйцо и его немножко пробью, чтобы оно у нас хорошо смешалось с творогом. А вкусный мармелад. Так, ну-ка, давай, я наблюдаю. Я их все посчитал. Я знаю, там их 12 штук. Если будет меньше 12, то все. Неделю без сладкого. Вот такие вот есть привилегии. Можно сказать, вообще неделю без всего чего угодно. Конечно. Иногда работает, иногда нет. А тебе неделю без футбола. А я его не люблю. Так, я уже яйцо, смотри, приготовил. Теперь яйцо я просто добавляю в творог. Как ты его режешь, оно же липнет. И перемешиваю. Что там у тебя, липнет? Да. Ну вот так берешь руками, хоба, и туда, и в тарелку. Нет, неделю без сладкого, то есть. А сам ест тут больше меня. Ну ладно. Бывает очень тяжело удержаться. Теперь тот мармелад, который мы нарезали, мы его просто добавляем в наш творог. Давай, Лиска, зеленый, красненький. Смотрите, после этого мы перемешиваем, добавляем еще туда муку, чтобы у нас масса стала однородной. И будем жарить. То есть тебе уже не нужен ингредиент. Нужен, конечно. Во время жарки, дорогие друзья, у вас мармелад, естественно, возможно, потечет. Это не страшно. Как раз это нам и нужно. Он придаст такой, знаете, сладкий колер вокруг нашего сырника, и он еще будет хрустящий. Колеры. Колер? Ну, это когда ты сахар топишь, знаешь, появляется такой, ну, как карамель. Да? И вот она будет снаружи сырника, и он будет такой, представляешь, хрустящий, мармеладный. Во, вообще бомба. Ну, тебе же мармелад больше не нужен сейчас? Нет, резать? еще нужен, еще надо порезать. Еще один? Да, еще Один? давай. Один. Да. Один. Угу. То есть, если Что там, Алис, Миша съел? Да. Че? Смотрите, какая красота получается, да? Вот они, заиграли краски. Зеленый, красный. А пахнет, тоже пахнет. Так, теперь добавляем сюда немного муки. Снова перемешиваем. Мне нравится только мармелад теперь. Да ты ж не пробовала никогда такое. Так, все, смесь готова. И переходим жарить. Короче, я понял, Миша приходит тогда, когда все готово, и когда уже можно снимать дегустацию, да, Миша? Смотрите, теперь эти сырники мы еще украсим вот так кусочками мармелада, чтобы это было все красиво, ярко. Раскладывай, пум-пум. Вот. Если любите сладкое. Так, что ты? Меня клепает. Прилипает, потому что он липкий. Так, вот так мы украсили. Теперь, ну что, снимаем дегустацию, Алиска? Мне страшно. Ты из-за того, что сырники не любишь, боишься? Да. Мне кажется, тебе это понравится. Красную? Да. Вместе с мармеладкой сейчас. Вот так. Оп. Открываем ротик. Давай! Ну! Оп! Ну что, вкусно? Хорошо. Вот. А вы, дорогие друзья, если вы хотите, чтобы мы приготовили ваши вкусные завтраки, присылайте их нам на нашу электронную почту, подписывайтесь на наши социальные сети, оставайтесь вместе с нами и всем приятного аппетита! Алис.
Алис, и вторую тоже. Куда нас? Снимай ногу. Ладно. И наушники сюда. Откуда ты это все знаешь? Я просто твоя мама. Вижу сквозь стены. Пиши давай. И спинку ровней. Настя, привет! Привет. Мы очень соскучились за твоими секретами красоты. Я тоже по вам скучала. О, ми-ми-ми. Рассказывай, что ты сегодня для нас приготовила? Сегодня я хочу вам показать очень классную прическу, которую я назвала «4 резинки, 4 невидимки». Опа, заинтриговала. Вы поняли? По факту все, что нам понадобится. 4 резиночки, 4 невидимочки. Это будет очень прочная, очень быстрая, легко выполнимая в домашних условиях прическа. Так, ну что, Поехали. Поехали. Так, с чего начинаем? Мы будем начинать с того, что разделим наши волосы на 3 части и завяжем 3 хвостика. Абсолютно в хаотичном порядке разделяю волосы. Здесь нет никаких правил, я ничего не придерживаюсь. Просто примерно голову на 3 равномерные части делю. Использую обычные силиконовые резиночки. Прическа из хвостиков. Из хвостиков, конечно, лучше фиксировать себя в зеркало, если вы выполняете это самостоятельно, для того, чтобы распределить объем так, как вам нравится. Я думаю, что без зеркала тут вряд ли вообще Ну да. справишься. Это только ты, наверное, во сне можешь. А, косички. Косички так сейчас заплету. С закрытыми глазами. Оп, утром встала. И уже красивая. У нас пошел второй хвостик. Второй хвостик, середина, он чуть-чуть больше получается, чем крайние хвосты. Так, 3 хвостика мы, получается, сделали, Да, да? мы сделали 3 хвостика. Один нюанс. Не затягивайте резиночки, слишком туго нам это не нужно. Теперь мы берем каждый хвостик, проделываем в нем отверстие и заворачиваем хвостик внутрь. Я так с одним делала. А тут, получается, Да. целых 3. Да, у нас получается целых 3 хвостика, и это все будет выглядеть как вполне себе салонная Вечерняя прическа. Круто. Да. Теперь нюанс, если вы сами себе делаете, слегка подраспушить эти хвостики, пальчиками пройтись. Чем-то эта прическа будет похожа на греческую немножко. Теперь я все эти хвостики, да, вполне, завязываю в один большой хвостик. Кстати говоря, я такие и свадебные прически видела. Да, в вполне. греческом стиле. Очень красиво. Так, что там происходит? Мы завязали все 3 хвостика в один большой хвост. Посмотрите, можно, в принципе, уже и так оставить, но это не наша задача. Наша задача волосы сегодня полностью убрать. Слушай, мне и так нравится. Да, Красиво. Да, можно оставить и с хвостиком, но нам нужно убрать, поэтому я возьму еще одну резиночку. Это пошло не по плану, потому что у тебя слишком густой волос. Ага, то есть все-таки Да. не 4 резиночки, а 5. У нас получилось, да, 5 резиночек. Я сейчас зафиксирую твои кончики. Далее мы берем этот хвостик, прячем кончики внутрь и, оформляя пучок, фиксируем его нашими невидимками. Чуть-чуть приоткрываем невидимочку и
вкалываем. Как думаешь, Даш, можно будет это выполнить самой себе? Я думаю, что легко. Вроде не Ну, сложно. на ощупь, да, можно. Вот у нас такая получилась обалденная причесочка. Ты меня прям заинтриговала, я тоже хочу посмотреть. Ой, красиво. Очень просто, очень быстро, и здесь нет просто ни грамма лака. Мне и она очень будет нравится. очень стойкая. Слушай, ну ты прям мастер на все руки. Как можно придумать вот каре, вроде бы короткий волос, убрать так, как будто бы тут, я не знаю, прям... Ну, под такую прическу остается только красивое платье и в ресторан. Так что я пошла собираться, а вы, девчонки, если хотите знать больше о красоте, то смотрите нашу передачу и оставайтесь с нами. Дашенька, иди чай пить, я уже налил. Сейчас, подожди, Алискины вещи повешаю. Алис, Да, а мам? ты что, куклы вещи тоже в стирку закидывала? Да нет, вроде бы. Свят, А, Лариса с малышом приезжали? нет, не приезжали, ты что? Так. А на какой режим ты ставил вещи стирать? Алиса, кажется, у твоей куклы новые трусишки. Вика, привет! Рада Привет. тебя видеть. Взаимно. Друзья, знакомьтесь, это Виктория Пенькова, персональный стилист. И я сегодня не просто так к тебе, Вика. Надо срочно сделать разбор гардероба, потому что у меня уже шкаф буквально не закрывается, ломится. И, как обычно, мы очень жалко выбрасывать вещи, куда-то их избавляться от них. А актуальны они или нет, вот честно говоря, я уже запуталась, потому что мода настолько сейчас двигается с бешеной скоростью, что ты не успеваешь. Вроде бы джинсы, которые я носила в 8 классе, надо было не выбрасывать, оказывается, потому что они сейчас популярны и очень модны. В общем, у меня для тебя немножко работы. Немножко работы. Немножко. Да, сразу сделаю замечание, что я тоже вижу все эти вещи, как и вы, впервые, поэтому будем с вами смотреть вместе, свежим взглядом. Так, ну что я здесь вижу? Конечно, есть вещи, которые мы сразу, как бы их жаль, может быть, не было. Да, пациент скорее мертв, чем жив. Да. Ну, так, например, этот жакет. Наверное, тоже с 8 класса остался. Нет, настолько долго я бы не выдержала бы его в своем шкафу. Да, несмотря на такую эстетику Vivienne West, вот шотландскую клетку, я вижу, что он очень короткий, очень узкий и имеет очень актуальную форму. Поэтому придется нам проститься с ним. Ну, давай. Ну, давай. Давай. Почтим его Вот прям, памятью. прям вот так вот. Не нужно. Вспомним, как в Старье. 8 классе смотрели «Снимите это немедленно». Точно. Так, еще один, вот тут припрятала, вот я наверное, я думала, что ты не чтобы я заметишь. увидела. Спрятала под вполне себе очень неплохой пиджак, ну вот этот жилет. Знаете как, я часто стилизую съемки, вот я бы его стилизовала в каком-нибудь стиле вестерна, но только для съемки, не для жизни. Для гардероба оставим лучше больше воздуха. Все, отлично. Избавляемся. А вот этот, да, пиджак, кстати, очень даже хороший и по фактуре, и по цвету. Но чтобы не уводить его в такую деловую эстетику, я бы все-таки увела его больше в эстетику smart casual, то есть добавила сюда немного расслабленных вещей, и тогда пиджак не выглядел бы настолько строгим. Давай посмотрим, как это может быть выглядеть. Предлагаю переодеться. Я пошла. Слушай, мне очень нравится. Я, честно говоря, подумать не могла, что бабушкин пиджак, а я взяла в шкафу у бабушки этот пиджак, Казалось которому бы. уже
Друзья, 67-го года пиджак, представьте себе. Он был с этикеточкой, новенький, производство Чехословакии, если я не ошибаюсь. Страны уже такой нет, а пиджак есть. Страны нет, а пиджак есть. Добавили сюда джинсы, кеды, тельняшку, в которой ты, собственно, и была, немного аксессуарами разбавили, и образ получился и, в принципе, удобный, но и актуальный. Да, на самом деле образ очень классный получился. Я, честно, думала, что этот пиджак можно только в офисном варианте в каком-то носить. Но, как видите, друзья, супер классно получилось. Ну что, Вик, мне уже интересно, что же дальше можно из моего такого скромного гардероба, я бы сказала, сделать еще такого интересненького. Да, есть тут очень занимательная юбка, которая на первый взгляд может показаться немного уже такой ретроградной. Портит здесь только все пояс, от которого мы, собственно, и избавляемся. Пояс в топку. Да. Давайте. А вот сама юбка, да, я уже готова это сделать. Очень. Выкиньте это немедленно. А вот самой юбкой мы сейчас немножко попробуем поиграться, и я бы увела ее немного в вечернюю эстетику, потому что достаточно давно уже модно приходить даже на красной ковровой дорожке в длинных черных юбках и белых рубашках. Посмотрим. Так, это уже интересненько. Ну все. Переодеваемся. Ну что, такая получилась готическая немножко история. Да, эта юбка у меня, я чувствую, теперь заживет новой жизнью, так как она у меня уже, ну, слушай, если не соврать, года 3 висит точно. А жалко, потому что я очень люблю длину макси, но сложно, если это не тренд, да, сложно с чем-то сочетать вот такую юбку. Хотя вроде бы как база черная, да, но не пришло мне в голову ничего дельного, как сочетать с этой юбкой что-то. А тут такой образ хоть на красную дорожку. Но он может, конечно, показаться таким немножко утрированным. Мне просто захотелось немножко поиграть. А вообще, на самом деле, прекрасно будет также работать и с тельняшкой, и с футболкой, и даже с каким-то свитшотом на контрасте, с грубой обувью или спортивной, главное, не с лодочками. То есть не задаем этой юбке излишнюю романтичность, чтобы не превращаться в такую тетечку. Захотелось мне добавить еще немножко эстетики Шанель эдакой. Да-да-да, лента. Да, лента черная, классический элемент, жемчуг. Так, давай посмотрим еще. Мне очень приглянулась вот эта трикотажная юбка. О, да, кстати говоря, это тоже вот, почему-то у меня юбки в гардеробе в моем как-то не приживаются, не могу понять. С брюками вроде как полегче сочетать, а вот с юбками, эта юбка, ни разу я ее не надела. Просто ни разу. Хотя в целом мне все в ней нравится. Мы посмотрим, как сейчас. Я сделаю сразу ремарочку, что я бы ее сочетала с чем-то очень ярким вверху, который бы поддержал яркий цвет фиолетовый. Но ввиду таких возможностей имеющегося гардероба, я покажу, как это можно также сочетать. Здесь нам, кстати, на выручку придут твои же из твоего гардероба кеды. Кстати, очень классный анималистичный принт. Не первый сезон уже является очень актуальным. Самое главное, правильно его стилизовать, чтобы он не получился излишне сексуальным и таким ярким. То есть вот эти две вещи сочетаются, в жизни бы не подумала. Да, на самом деле Честно. очень круто работает и яркий цвет, и анималистичный принт, имеется это в виду. Ну, разбавим это немного такими базовыми вещами. Предлагаю тебе переодеться. Ой, ну все, друзья. Мне нравится эта передача, обожаю. Ну, это прям гламур фэшн. Гламур, да, гламурный образ получился. Специально подобрала эти очки, чтобы перекликался принт в очках и в кедах. Ну, как я уже сказала, яркие цвета хорошо комплементарно сочетаются с анималистичным принтом, ну и добавила более такого нейтрального базового белого цвета, но немножко вот актуальности добавила таким бра, который очень актуален в этом сезоне, его носят даже поверх пальто и шуб. Вик, у меня теперь есть 3 крутых, модных, стильных образа из вещей, которые я хотела просто вот туда, вот где вот эти вот все вещи лежат, в топку, да, так скажем. Друзья,
обращайтесь к стилистам. Как видите, ваши вещи могут жить заново. Вик, спасибо тебе большое за это. Да, это, кстати, очень частая история, когда я прихожу на разбор гардероба, что то, что хотели выбросить, я оставляю, то, что хотели оставить, я выбрасываю. Так что вы знаете, чтобы знать больше, что нужно смотреть. Нашу передачу. Правильно? Правильно. Поэтому подписывайтесь на наши социальные сети и голосуйте за образ, какой понравился вам больше. Алис, дочь, иди помоги мне, пожалуйста. Надо вдеть. Так я ж не умею. Ну, заодно и научишься. А можно я ей помогу? Алис, я способ знаю, классный способ. Ладно, пойдем. Пойдем, пойдем. Видимо, третий пододеяльник мне гладить уже не нужно. Дорогие друзья, мы с Мишкой решили не останавливаться на нашем обучении. Я хочу, чтобы он знал побольше трюков, чтобы он был более образованным, более спортивным псом. Это у нас Светлана. Она сегодня нам поможет выучить новые трюки. Свет, ну расскажи, пожалуйста, мы с ним уже делали круть-верть. Мы с ним становились уже на постамент. На поверхность. Да, супер. на поверхность. Какие еще трюки можно нам дальше учить? Большое разнообразие трюков. Лучше начинать с чего-то более простого, чтобы собачке было легко и он был успешен. То есть, грубо говоря, секрет трюков – это сделать так, чтобы собаку всегда было за что похвалить. Мы начнем с самого простого. Трюк называется тач или тук, кому как удобно. Кому-то нравится тык. Тут ваша импровизация. Задача, чтобы собачка тукнулась своим носиком нам в ладошку с разного расстояния. Можно издалека, можно, если ладонь будет сверху, но начинаем мы прямо, когда носик у нас рядом с ладошкой. Миша! Мы зажимаем лакомство в ладошке и предлагаем ладошку. Тук. Да. И собака тукается, чтобы забрать лакомство. Тук. Да, браво, хорошо. Еще разочек закрепляем. Тук. Да, хорошо. А потом у нас начинается принцип казино, когда собака не знает, получит ли она из ладошки лакомство или нет. Тук. Да. Лакомства в ладошке уже не было, но собака при этом все равно тукается. На первых этапах мы закрепляем. Тук. Есть лакомство. Тук. Нет лакомства. А потом уже можно миниатюры не прятать. Потом мы можем, конечно же, предлагать собаке уже более сложные варианты. Например, тук. Вот. Да. И Миша у нас стукнулся, подпрыгнул носиком. Можем подальше. Тук. Да. У меня такое ощущение, что он знает, что это надо делать. Именно так, подниматься и стукаться носиком. Да, мне кажется, ну, на самом деле, секрет этого трюка в том, что собаки очень быстро понимают, что им нужно, поэтому этот трюк им очень нравится. Мы это можем видеть по индикатору хорошего настроения. Вот у нас уже небольшой трюк есть. Теперь, что мы можем еще предложить ему сделать? В общем-то, нам быт может подсказать какие-то новые трюки, мы можем придумывать их сами. Ну, вот, допустим, если собачка у нас любит сидеть вот так вот у нас между ног, мы можем сделать трюк-домик, когда собачка по команде заходит и садится у нас здесь, имитируя положение И домика. как это делается? Мы ее ведем, получается... Конечно, мы ее ведем рукой. Первое время, естественно, это должны быть кусочки, чтобы мотивация собачки была больше. Да, хорошо, молодец, бравушки. Хорошо, ай, супер, Миша. Молодец, Миша. Домик. Домик. Протягивая лакомство, мы заводим собачку и поднимаем руку, останавливая его в этом положении, чтобы он зафиксировался и смотрел на нашу руку. Да, домик, хорошо. Молодец, умница. Домик. Вот такой домик у нас получился. Собачка стоит, внимательно смотрит на нас. Ищи, ищи. А можно я попробую? Конечно. Так, Мишка, иди ко мне. Иди. Вот, давай. Домик. Домик, молодец. Вот, бравушки. И отдаем эти Подождали, да, кусочки. чтобы он посмотрел? Он посмотрел, и мы Да. начинаем выдавать прям несколько кусочков, чтобы он проассоциировал это положение с чем-то приятным. Миша, да, домик. Молодец, Отлично, мальчик, да. молодец.
И чтобы он вышел из домика, можно кинуть ему лакомство и дать Ищи. команду «ищи», да, чтобы он сам вышел. Вот это у нас уже второй трюк. И еще один трюк, который мы сможем сегодня выучить, достаточно сложный, называется кувырок. Его мы учим в несколько этапах. Сначала мы предлагаем собачке лечь, то есть мы учим ее лежать. Миша, Миш, лежать. Так, давай тогда сядем. Если собачка у нас не ложится из положения стоя, мы предлагаем ей сначала сесть, потом лечь. То есть упростить задачу. Сидеть. Так. Да, отлично, молодец. Хвалим его на каждом этапе выполнения. Лежать. Вот так у него получилось. Так, видите, и теперь? И теперь мы берем кусочек, желательно пожирнее и погуще, прям побольше, подносим к носику собаки и заводим носик к плечу. То есть собачка ложится таким образом на бок, чуть-чуть надавливая. Раз, Да. два. Можно попробовать чесать ему вот здесь брюшко, вот, то есть сделать максимально комфортную историю. Давай. Да, браво! Хорошо! И когда все-таки собачка сделала вот это вот сложное задание, мы обязательно его очень сильно хвалим. Очень сильно хвалим. И пробуем, естественно, это делать дома. То есть здесь это прям сложно, поэтому герой, он вдвойне сейчас. А пока мы будем с Мишкой пробовать, ты сможешь, Свет, нам показать, как это делают собаки уже, которые более обученные? Конечно. Чтобы мы могли увидеть наглядно, как это вообще все выглядит. Конечно. А ты, Мишка, как всегда, смотри сейчас со мной. И Мы с тобой, запоминай. Да, и запоминай. Обойди. Змейка. Змейка. Поля. Змейка. Грудь. Еще. Верть. Хорошо. Лапки. Вниз. Лежать. Кувыр. Дай лапку. Лапку. Да, хорошо. Дальше. Молодец. Браво. Спасибо большое, Свет. Здесь мы всегда узнаем так много интересного. Мишка у нас становится воспитанный, умный, послушный пес, вот такой хороший. Вот он уже в домике, видите, у меня сидит. Приходите еще, мы вам рады. И всегда рады Мише. Спасибо. Дорогие друзья, а если вы хотите узнать еще больше полезностей и знать, как правильно ухаживать за домашними питомцами и как их воспитывать, смотрите нашу передачу и оставайтесь вместе с нами. Мам, пап, я дома. Привет, Алиска. Привет, Алис. Мам, представляешь, меня взяли на школьный концерт с номером, со стихом. Давай. Конечно, бы взяли. Подожди, какой номер? Со стихом. Я же вчера вот не могла выучить. Вообще не могла никак. Так, ну стих я помню. А номер-то какой? Папа мне показал. Способ тебе мой Подожди. помог? Способ показал. Вот, я пришла в школу, рассказываю там стих. Все посмеялись, а учительнице понравилось. Ну, я Ничего не же говорю, понимаю. что учительнице понравится. Я помню, что ты учила стихотворение. Давай я тебе лучше Давай, покажу. готова? Ну, давай. Ну-ка. Лукоморье, дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем и ночью кот ученый, все ходит по цепи кругом. Йоу! Давай. Ну, я чувствую, теперь папе придется с тобой выступать на концерте, да? Да. Так, сейчас телефон звонит. Да-да, я иду. Ничего, доченька. Алиса, что ты там такое делаешь? Уточку разукрашиваю. Это новомодная утя. Я думаю, что каждый ребенок, который сейчас смотрит, скажет: да, это та самая утка. Алис, а я знаю, что сейчас еще у вас популярны всякие антистрессы, как ты называешь, жмякалки и так далее. Предлагаю тебе сегодня сделать 2 в 1. Антистресс-уточку. Давай. Готова? Да. Так, ребята, что нам понадобится? Нам нужна будет цветная бумага желтого цвета, либо оранжевого, можно белого. В принципе, как вашей душе угодно. Что мы будем делать? Значит, у нас есть образец. Мы можем по заготовочке обвести нашу уточку, либо можете сделать так. Взять крышечку или, допустим, скотч, обвести
голову сначала сделать, и чуть-чуть меньшим объемом кружочек это будет туловище. Мы будем обводить по нашей заготовке. Ну что, складываем листок пополам. Это чтобы две части получилось одинаковые. Да, правильно, Алис. Так, теперь. Держи. Или я буду. Давай ты. Обводим. Теперь дублируем карандаш черным маркером или черным фломастером. Это чтобы красивее получилось? Да, это чтобы был четкий контур. Готово. Дальше. Что, вырезаем? Нет, подожди. Мы сначала должны нарисовать ей глазки, щечки и большой рот. Почему большой, я тебе потом расскажу. Потому что у нас уточка будет жевать жвачку и надувать большие шарики. Давай я нарисую, я лучше тебя рисую. Ну давай, глазки вот здесь рисуй и блики. Оставь блики для них. Желтые? Ну, хорошо, давай зарисуешь полностью, черные глазки сделай, а потом мы отдельно прилепим блики белые на глазки. Так. Главное, чтобы один глаз не был больше второго. А то получится не очень. Угу. Так, теперь щечки розовеньким. Сильно большие не рисуй, потому что у нас будет большой рот. Так, теперь ротик рисуем, да? Да. Давай сначала карандашиком. О, что у тебя щечка куда-то убежала в бок? Ну ничего, ладно. Мы же от руки все рисуем, да? Ну да. Поэтому... Так, давай. А почему у тебя рот в шею ушел? У меня большой рот будет вот такой, смотри. Ну пока это выглядит как привидение. Ну ничего. Мама, Сейчас. стой. Так, теперь черный фломастер. Обводим. Мам, почему у нее рот в шею ушел куда-то? Потому что она открыла рот, и рот на уровне шеи стал. Делаем блики, отрывая маленький кусочек белого пластилина, мы сделаем из пластилина блики. Вы можете сделать это красочками, либо гуашью. Так, и на другой глазик. Так, и теперь самое интересное. Для того, чтобы наша уточка была блестящая, мы должны покрыть ее скотчем. Берем широкий скотч и вот таким образом перекрываем весь наш рисунок. Теперь мы вырезаем все по контуру, нашу уточку, вот таким образом. Итак, вот, вырезали мы нашу уточку, у нас получилось две части. Теперь, что мы должны сделать? Вырезаем ей ротик. Возьмите острые ножнички, потому что канцелярскими вряд ли получится. Мы же скотчем перекрыли. Поэтому берем острыми ножничками и вырезаем. И вырезаем. И вырезаем ротик. Теперь, самое интересное. Чего? Зачем Ты не забыла, шарик? что у нас уточка антистресс? Да. Поэтому мы берем шарик, чуть-чуть его потянем, чтобы он был более мягкий. Алиска, надувай шарик. Я не умею. Кто поможет надуть шарик? Давай! Мастер-класс. У нас двойной мастер-класс. Надуваем шарик. Так, все, стоп. Стоп, стоп. Сильно не надувай. Достаточно. А это Завязываем наш шарик. Нет, нормально будет. завязывать. Завязали, значит. А Так. как мы его приклеим? Что делаем теперь? Мы наш шарик вот здесь фиксируем. Вот так. Скотчем? Скотчем. Где узелок, фиксируем. Все, ребята, смотрите.
Дальше осталось нам закрепить эти две части. Аккуратненько скотчем берем и скрепляем обе половинки. Уточка наша почти готова. Не хватает маленького аксессуара. Нарисуем ей Заколку? Да. Цветочек. Давай? Давай. Теперь, Алис, раскрашивай. Давай сделаем розовенький, как щечки у уточки. И точно так же, ребят, мы проклеим скотчем наш рисунок. Она блестела? Да, чтобы он был плотный и чтобы блестел. И теперь приклеиваем нашей уточке заколочку. Готово. Посмотри, какая симпампуля. Вкусно, А еще, пожмякаю. конечно, она у нас надувает шарик. Жует жвачку и надувает шарик. Вот такой классный антистресс у нас получился. Тара-тара-тара-та. А также их родители. Тара-тара-та-та. О, красота. Да что такое? Веселые истории экран покажет. Тара-тара-та-та. Ого, другое дело. Да что такое? Что происходит? Тара-тара-там. Пиу. Пам.